Ты машину чинишь? Да, А я вот эту дырочку делаю такую. А что там, сломалось? Да, там какая-то змея туда заползла и сломала провод. О, конечно, надо ее теперь выгнать отсюда, змею и провод чинить. Ну давай, чини. Папа, Устал? змею я только пошевелил и умела. Горячая. Еще бы. Горячая. Ну вот тут в карман. Папа! Тут будет на воздухе. На очень горячей. Такая. Такая. И вот такая. Вот такая. Вот такая. Вот такая. Вот такая. Давай, иди чини уже. Сейчас выбру. Готово? Нет. А Еще что? я буду долго. Еще долго? Да, там Ну все. 10 минут. Да? Ну давай, все, пока.